Ночь, стук часов. Давно за полночь. Огромная луна глядит в окно. Осознаю, что я уже не молод, но это не меняет ничего. Все те же мысли, те же ощущения, и взглядом прежним я смотрю на мир. Вот только тело незаметно отдряхлело, и смерти, как и прежде, я боюсь. Боюсь уснуть и не проснуться больше, не слышать и не видеть ничего. О, время жизни, как ты быстротечна, и как же глупо, что тебя я тороплю.